Здравствуйте, уважаемые друзья! Вы находитесь на канале Леонид Андреевич Пустовойтов «Кедр». Я и мой друг Бура сегодня хотим снять небольшое видео по поводу того, что мы приобрели. Вот перед вами маска. Она произведена, купил я ее на Озоне. Использую я эту маску для точения. Она вся из резины. Резина эластичная, мягкая. Когда ее одеваешь, она очень плотно прилегает к лицу. И, соответственно, пыль не попадает внутрь. Что я и хотел себе приобрести. Вот я и приобрел. Обыкновенные маски, которые имеются у меня, они недостаточно скрывают лицо. Они могут скрыть лицо только лишь от ударов щепы, стружки или еще что-нибудь. А вот эта маска, она и от щепы, и от пыли скрывает. Вот она, что из себя представляет. Вот. Имеется здесь в ней фильтра. Когда ее одеваешь лицо на лицо, она не запотевает стекло, все видно прекрасно, дышится легко, и резинки, которые здесь имеются, вот они, натяжные резинки, они не давят ни на уши, ни на голову, ни на глаза. То есть работать в ней очень и очень даже удобно. Значит, эту маску можно использовать как и противогаз, накрутив вот на это место бачок. Ну, такой бачок у меня имеется, поэтому можно использовать в двух вариантах. Я использую ее при точении. Пыль, соответственно, ложится только сверху стекла, внутрь не попадает. Как она смотрится и что на лице, я вам сейчас покажу. Вот я маску одел на лицо. Как видите, она очень плотно прилегает во всех местах. И, соответственно, пыль не попадает ни внутрь, ничего. Она удобная, легкая, голова не потеет, и в ней довольно-таки комфортно. Раньше я применял очки и респиратор, которые полностью не закрывали, не давали возможности, чтобы эта маска, чтобы не пропускала сюда пыль. В данном случае сейчас вот эта маска выполняет все требования, которые я к ней предъявил, которые я хотел. Вот такой небольшой обзор этой маски я вам хотел показать. И показал, кому будет интересно, смотрите, что такая маска имеется в наличии. На этом я свое видео заканчиваю. Всем хочу пожелать удачи, добра, мира и успехов в вашем нелегком труде. До свидания, друзья, до скорых встреч.